За лісами, за високими горами там жило собі кохання, між землею й небесами разом з сонечком вставало, довгі коси заплітало і під тихий ще під вітру людям щастя да. Взялися раптом дві сестри, брехня і зрада чорним кругом налетіли, щоб кохання розтерсати, білі рученьки зв'язали, щиру душу розтоптали і кохання ясновки, зміюши закатували. Каня, ясно, там заказ. Не давайте панувати сестрам двох рукні і сред. І тоді кохання буде щастя дарувати. письменниці, письменники. І я хочу, щоб вони нам почитали свої вірші. Це Олена Черненко, Ганна Верховцева, Сергій Латишев, Євген Белес і Олена Смірнова. Дякуйте, дорогі друзі! Я і мої друзі представляємо литературную студию Литра О. в рамках проекта «Сумщина творческая культура и искусство» под предводительством Андрея Полякова. Мы почитаем немножко своей поэзии. Не думать о нем, не давать себе спуску, И спорить всерьез с одуревшей душой. Но я не причастна к такому искусству, Где всем заправляет лишь разум большой, Где встречному ветру бывают не рады, и машут руками, чтоб дождь отпугнуть. Мы просто не знаем, что это награда, когда от любви разрывается грудь. Когда в перемешку с обугленной злостью сквозь пепел растут золотые цветы, и ночью от боли ломаются кости, не выдержав натиска женской мечты. И стонут внутри одичалые просто как звери, которых нельзя приучить. Нам сложно вдвоем, нам вдвоем очень просто. Мы лечим друг друга, мы в горе врачи. Мы будем, наверное, чьими-то тоже мечтами и болью, и словом святым, тем словом, которое живо под кожей, немыслимым словом, неслыханным ты. Не думай, не знать, разве это возможно? Ведь густой горящей души не остыл. Нам просто вдвоем, нам вдвоем очень сложно. Но это война, нам вошли в пусты. Ведь красота, она повсюду, В разливах сонного заката. Она проста, она как чудо, Цветущего весною сада. Она в холодных каплях ливня, и в теплом цвете рос нежданных. Она проста, но не наивна, в объятиях слов давно желанных. Она в глазах любимой мамы, она в словах благодарения, она не знает, она не знает, она не ставит ударения. И на земле она повсюду, и в жемчугах ночного неба. Не говори звезду табу, а лучше нищему дай хлеба. о том чистом желании, которое живет в сердце, я думаю, каждого человека. Сахар снега хрустит под ногами, Сладкой ваты лежит на ветвях. Как давно я не виделась с вами, Не гуляла в сосновых лесах, Как давно вы не грели мне пальцы, Прижимая их нежно к губам, И с несмелой улыбкой страдальца Не ходили за мной по пятам. Ветер лепит из туч лес и скалы, И рисует в них множество лиц. Среди них я ваш профиль узнала, Но он слился с ключом белых птиц, И, расплывшись, посыпался снегом, Заискрился в лучах фонарей И разлился вечернею негой По безбрежным плащинам полей. Сахар снега хрустит под ногами, Сладкой ватой лежит на ветвях. Никогда я не видела с вами разве только в девичьих мечтах. Это ты или я? Или чей-то фантом отражается в зеркале прошлого, наблюдая за тем, что случится потом? Или ждет он чего-то хорошего? Но завянут от этого взгляда цветы, в чашке чай станет маленькой коединкою. Этим применением рифмы. Ловлю за хвосты. Выплетая стихи паутинкой. Еще <плес> одно <плес> стихотворение. <плес> Небо пахнет сожженным листом. Затрещал костерок виновата. <плес> Хочет душа простом. Он твердит о серьезно Не надо. Где-то жалобно ухнет сова. И как будто вся жизнь через призму. Снова осін, костер і листва, І дожки, що, як чувства, каплізні. Залишилась мить. Поглинай мене, як твій одяг, дощ на очах пітьми, як вуста тримти від холодних слів, бо нема куди поховати біль серед чорних тіл. Тільки уяви, скільки темряви вічність принесе. На ці вулиці поцілуймося і впадем пустій. Поглинай мене, залишилась мить. Іскімосець, і, і полінізийці не цілуються в в рот, а труться носами. Цей, так би мовити, ліричний відступ я зробила неспроста. Наступним кроком нашей зустрічі буде відкриття виставки «Колекція поцілунків». Вот это, это вот приобретено в опочне, знаменитый опочне, где делают керамику. Вот здесь поцелуй это подвеска времен Киевской, Киевской Руси. То есть это 12 век. То есть мало что поменялось.